В Краснодарском крае нельзя жечь костры. А что же делать, если хочется? Мы делаем дакотский очаг. Вот под землей вырываем углубление, здесь будет костер, здесь воздуховод выходит на берег. Воздух заходит, сверху ставим кастрюлю, не видно ни дыма, ни огня. Ну вот, труба и готова. Остается разжечь костер. Развели дакотский очаг, покупались в речке, отфильтровали воды. Сейчас будем варить макароны. А ты когда вот такой гибкой палкой махаешь, она же сломаться может. Это что?